Привет, люди. У меня тут такая проблема. Купил машину Канди. Э, 3 дня назад вот установил две стирки. В общем, на первой же стирке при отжиме какое-то клацание, как будто что-то как щелкает при отжиме, да, повторюсь. На любых оборотах, на любой программе. То есть болты транспортировочные я выкрутил. Снял заднюю крышку посмотреть. Амортизаторы все, втулки все целое, там противовесы эти, или как там они, тоже вроде целые, зажаты. Ну, обратил внимание на ремень. Какой-то он там с горбинкой, где вот одевается он на сам мотор или двигатель, что это, как там назвать его. Электродвигатель, или там мотор. Он такой с горбинкой, и мне кажется, может быть оно, или пружины тоже все целые, я вот не пойму. Сейчас я поставил. Сейчас пойдет тут более сильный отжим. Ну, любых. И посмотрим, как клацает. Может, подскажет, кто сталкивался с такой ситуацией. Вот он уже понемногу начинает клацать. Он сейчас разгоняется. А стирает ничего, нормально. Без всяких шумов лишних и тому подобное. Вот, начинает. Слышно, надеюсь? Хоть с постельным, хоть без постельного, там и вообще постоянно вот так клацает. Так что подскажите, если кто что знает.